Цены на продукты во Вьетнаме. Килограмм бананов 75 рублей. Пачка огурцов 500 грамм 48 рублей. Авокадо 69 рублей. Креветки 400 грамм 450 рублей. Куриное филе 1 килограмм 324 рубля. Говяжья вырезка 500 грамм 543 рубля. 4 йогурта 105 рублей. Орео 40 рублей. Чай Фьюсти 24 рубля. Энергетик 68 рублей. 5 килограмм риса 390 рублей. А какие цены в твоем городе? Пиши в комментариях.